Вот ворота, мы зашли уже внутрь, на территорию. Там смотровая площадка. Впереди мечеть. Не помню, православный храм. Вот этот, наверное, а дальше мечеть. Сейчас мы карту посмотрим. Вот. Сейчас карту посмотрим. Кому надо, ставьте на стоп. И смотрите, можно увеличить. Мы нашли детей. Тут идет комбо, бульон, чай, чак-чак. Круглая булочка, треугольничек какой-то там. Покажи круглый. Треугольничек, чак-чаки. И еще что-то. Ну, это с собой можно в гостиницу взять. Вот таким кутаном. С кониной. Приятного аппетита! Мы поднимаемся на колесе обозрения. Как много машин в Казани-то.